Продолжаем военную тематику. Можно, да? Можно, можно. Клубились яростно метели по Сталинградской, по земле. Дымились потные шинели, и шли солдаты по зале. И танк в сугробе, как в болоте, и бьют снаряды по броне. Снежинки таяли в полете, как ветки с листьями в огне. И падал в битве человек, в горячий снег, в кровавый снег. Смертельной битвы этот ветер, как был расплавленный металл, он сжег и плавился на свете, и даже снег горячим стал. И за чертой последней страшной случалось, танк и человек встречались в схватке рукопашной, и превращался в пепел снег. Хватал руками человек горячий снег, кровавый снег. Опали белые метели, цветами стали по весне. Большие годы пролетели, а я всем сердцем на войне. Где опевали нас метели, где в землю многие легли. А дома мамы посидели, у дома вишни расцвели. А у меня в глазах навек горячий снег, кровавый снег. Да, это песня, я не помню, что там. Породский написал музыку, шикарная музыка была. Это вчера был в концерте, тоже такие песни пел. Не будите журавли, разлилась заря вдали алым цветом. Крик роняют журавли в бабье лето. Ох, журавки, в сентябре не кричите, вдов солдатских на заре не будите. Пусть они еще поспят, дозарюют, хоть во сне своих солдат поцелуют. Пусть забудут, что весна к ним вернется, паутинка седина в косах вьется. А любовь они хранят в сердце свято, что закрыты двери хат, знают сваты. А любовь они хранят, сердце прячут, и лишь песни молчат, песни плачут. Как же нам такой судьбой не гордиться? Нам бы верности такой поучиться. Разлилась заря вдали небом синим. Не будите журавли, вдов России.